учится Алине Холанской, а на сцену мы приглашаем Леонтия Удалова. Московский государственный университет имени Ломоносова. Здравствуйте еще раз. Я, наверное, начну с стихотворения, вот, а потом что-нибудь спою. Стихотворение называется «Себе на 23-летие» или «Сон на ледоколе». Века бегут, бегут в моей судьбе, пусть 23 всего-то за плечами. Время тихонечко плывет себе ночами, невозвратимо уходя в небытие. Пока пишу, пока читаю, сплю, пока упрямо я в судьбу не верю, уже не в рост, лишь мыслями взрослею и время безвозвратно отдаю. Светлела ночь прожектором в окне, и ледокол томился на причале, и волны его даже не качали, дремало все в морозной тишине. И только время, тихо, не спеша, но вот прекрасно помню, уходило, наверное, оно и разбудило, и я проснулся, тяжело дыша. Проснулся, а заснуть уже не мог, и сон виной почти забытый сразу. Без сна того не быть всему рассказу, его частицу я для вас сберег. Мне снился дом. Кирпичный и большой, в старинном городе над маленькой рекою, многоэтажный, с черной входною, с просторной к лестничной площадке проходной, и дом был мой. И жил я на восьмом, и в лифте прыгая я доставал до кнопки и медленно до нужной остановки скрепел по тросам домовой паром. В квартирке маленькой с названием «Моя» вмещалось все, в чем я тогда нуждался. Тяжелый стол, за ним я занимался, и фортепиано, здесь было редко я. И шкаф был с книгами, что в два ряда стояли, и телевизор «Старый горизонт», диванчик, где мы вместе с мамой спали, с нами спал мой верный серый кот. Я просыпался утром без желания, точнее с одним, еще чуть-чуть поспать. Неслышно складывал скрипучую кровать и брел на кухню, избегая умывания. Я умываться право не любил, водил рукой по струйке из-под крана, и лишь когда чуть-чуть прикрикнув «мама» звала на завтрак, выходил. И так и не умывшись, пил я кофе, натягивал пальтишко, брал рюкзак и полусонно полукое-как брел в школу, досыпая по дороге. Так продолжалось очень много дней. Мне многое тогда еще наснилось, как в том мирке моя душа гнездилась, а мальчик становился все взрослей. Мне снился мост чугунный над рекой, и девочка, и первые свидания, и детский лагерь, слезы, расставания, экзамены, и школьный выпускной, и дальше снились грозная Москва, и МГУ, и Воробьевы горы, и экспедиции, и дальние походы, и льдинам в Белом море, и братва. Из памяти я что-то упустил, но слишком много в сердце отразилось. И не забыть мне, как то сердце билось, когда ее я прижимал к груди, и не забыть, как запеклась рубцом на моем сердце, молодом и гордом, стальная боль, когда стоишь над гробом и видишь друга с ледяным лицом. Проснулся я. Что это, сон или бред? Есть только ледокол, каюта, море. Необратимости, сжигая мое горе, больное сердце 23 лет. Спою песню, которая называется «Дорожная». Спасибо. Извините, еще раз слышно. Большим воробьем город замер в преддверии стуж. Прямо с вас
Окатя дождевой водой, разделенных потоком нас, на безжизненной мостовой. И в огромном клубке придорожных огней ты стараешься больше не думать о ней. Среди свежих руин и развалин придешь осторожно. В бесконечном потоке тревог и дорог дальше плыть по течению этой реки. Один бесконечный ты растворяешься в бурной реке, желто-красной бездонной реке. Но как ветер рождается визги колес, колом горлу подходит все тот же вопрос. Вдоль каких-то стран и фонарных столбов ветер носит ее меж каких городов, где гундули машин. Еле слышен ответ, что надежд на ее возвращение нет, что она далеко, и она не одна. Из-под ног твоих юзом уходит земля, и в огромном клубке придорожных огней стараешься больше не думать о ней. Видя свежих руин и развалин, придешь осторожно. В бесконечном потоке тревог и дорог сознаешься себе, что опять одинок. Дальше плыть по течению этой реки, этой реки. Спасибо большое. Это был Леонтий Судоров.